Привет всем. В общем, такая проблема у меня. Может, кто подскажет. В общем, работал на этом тракторе. Ну, точнее, мой трактор, работал на нем. Делал планировку. Вот. Толкал сегодня в основном на третий пониженный всю землю. Вот. Тут недавно началась такая проблема. Начали скоростя плохо выключаться, именно пониженные. То есть повышенные прям хорошо все выключается, прям вообще без проблем. А пониженные, в общем, ну, прям с таким сильным, надо прям силу приложить, чтобы его отключить. Вот. Ну, сегодня тоже то же самое. Вот, то есть начал работать, часа 3 поработал, вроде все нормально, все, и скоростя выключается хорошо. Потом начали скоростя плохо выключаться, ну, туго очень. Думаю, ладно, как бы доработал. Вот. С площадки выехал на дорогу. Третью повыше, ну, то есть трогаешься, там, вторая повышена, там, третью включаю. И начался стук в коробке. Именно на третьей. Вот. На пониженной нету этого стука. То есть именно на повышенной. Вот сейчас я его заведу. И ну, покажу, как стучит. Может, кто знает, куда лезть, чтобы просто так не разбирать ничего. Так, здесь я вот уже рычаг сегодня вытаскивал. Посмотреть, что там. Там ничего интересного нету. Сейчас я его вставлю обратно. Сейчас. Пачка сейчас находится. Блин, сейчас испачкаюсь весь. Ладно, фиг с ним. Ну, вот сейчас я заведу его. Газу. Масса. Вот пониженная. Вот. Едешь, тишина. Нормально. Вот повышенная. Третья. Еще раз. Стук такой прям. Хорошо слышно его. В общем, вот этот стук идет только, как бы не то, что нагрузка большая, а просто вот трогаться начинает стук. Когда просто трактор вывешиваешь и включаешь скорость, стука нету, то есть просто колеса крутятся нормально. Вот когда нагрузка есть, появляется стук. Ну вот. Как бы это, конечно, экскаватор,
коробку разобрать там на нем фактически, ну не фактически, а очень проблематично. Вот. Может, кто подскажет, что куда лезть хотя бы, может там, даже не знаю, как сказать. В общем, нужен совет человека, который сталкивался с такой проблемой. Скажите, ребят, чтобы было хотя бы знать, куда лезть, что разбирать, как что снимать. Как бы разобрать его не боюсь. Вдвоем разберем, соберем. Ну вот хотя бы примерно, что это такое может быть. Шестерня там, блять, или еще что-то. В общем, ладно, жду подсказок чьих-нибудь. Если никто ничего не напишет, когда разберу, видео сниму. Ну, что было и ремонт. Все, всем пока.